Шаббат дальним и близким. Слава Богу, мы поставили еще один ряд, и он, смотрю, пригодился. А? Завтра, значит, следующий саббат мы поставим еще один, да? Как говорится, Бог хочет пасти всех, знаете, Его желание, Его сердце, чтобы каждый

Благословен Господь Бог наш, Владыка Вселенной, избравший нас из следы народов и даровавший нам свою Тору. Благословен Господь, дающий Тору. Аминь. Спасибо, Господь, что у нас есть возможность вместе с Твоим народом по субботам, по шабатам вникать в Слово и подниматься все выше и выше ногам Иешуа, и у него мог учиться всем мудростям, потому что учение – это и свет, и Бог хочет, чтобы мы учились, да? И поэтому Бог так же само собирает, и Израилем повелевает. Вот почему Он их избрал? Для того, чтобы то слово, тот свет, который Бог вложил в их сердца, они распространяли. И чтобы мы, иноплеменники, так же само вместе с ними, вместе с ними за одним столом сидели, вкушали, не только молочко, но и твердую пищу возрастали в этом для спасения. Аллилуйя. Хорошо. Следующая, вторая наша глава, это глава, как говорил Богдан, Ноах или Ной, переводится так, покой, да, успокоилась, успокоилась земля от тех 1600 лет, которые в протяжении 1600 лет после сотворения Адама и Хавы, немножко народ, может, не немножко развращался, и Бог немного сожалел, и так далее, и решил сделать то, что он решил. И сейчас мы разберемся в этом. Это глава Нох, она читается не на Бытие или Береши. Кому как удобно, 6 глава 9 стих по 11 главу 32 стих. Есть, да? И что мы видим? Мы видим праведный Нох, как говорил Богдан, он... Бог призрел на него, он увидел праведного ноха в своем поколении. И написано, но ходил с Богом. Это с Богом, это как говорил брат Богдан, как мать носит на руках свое дитё. Это начальный этап хождения с Богом. Потому что дальше, в третьей главе, я так заскочу чуть-чуть, но потом вернусь обратно. лыха третья недельная глава, которую мы будем читать. Где Авраам уже ходил не с Богом. А, перед Богом. Это уже, то есть, ног как бы он переходит уже в Авраама, то есть он начинает возрастать. Но начальный этап, нужно ходить с Богом. Это очень правильно. Это как мой сын, когда он был маленький, то с Богом, то есть я его держал за руку и переводил дорогу. Но когда он подрос... Я по привычке, а он вырывает руку, папа, я уже не маленький, он уже идет передо мной, но он уже знает, он уже научен, что надо посмотреть влево, вправо и переходить дорогу, и переходить на пешеходном переходе и так далее. Это все эти медсводцы, эти заповеди, которые я должен научить своих детей. И вот что мы видим. Но ходил с Богом. И я слышал, как некоторые мудрецы его, что он не, там, не, не особо евангелизировал, не особо, не особо распространял то, что будет потом. Я верю, что он это говорил. Он только делал то, что ему говорил Бог. Построить ковчег. Вы будете читать. Размер его 300 локтей, это где-то 150, а может и больше 200 метров. Вы представляете, какое это судно? Надо было построить с тремя детьми, трое, трое детей у него было, четыре мужчины и четыре и, и женщины, да, восемь человек, построить такое судно в виде Титаника, ну так, чтобы было понятнее, да, здоровенное судно. Я думаю, у него не было каких-то деревообрабатывающих станков, даже у него не было э, пилы штиль, наверное, у него тоже не было, я не знаю, но я знаю то, что Бог ему помогал в этом помогал и охранял его, и он совершал свое спасение. Как вчера один наш мессианский раввин заметил, интересно, Бог, я пришел к Богу, сказал молитву покаяния, и все, да, вышел к алтарю, я такой красивый и хороший. Да нет, ребята, спасение вот как раз заключается в таких материальных делах, построить ковчег который он строил 120 лет. Uh -huh. Да? Вы представляете, то и вот что такое спасение. Спасение это вся моя жизнь. Понимаете, спасение это, это вся моя жизнь. Постройки в чем, чтобы спасти, опять же. Я, если бы меня одного мне спастись, ну я построил бы лодочку, может, там какую-то и спас. Но Бог почему-то распространи свои шатры, в этой хавтаре, авторе, там есть это, чтобы Яков распространил свои шатры, свои веревки, чтобы он свой ковчег построил большой, чтобы туда пошло множество народов. И Ноах сделал то, что он, и слава Богу за Ноаха. Если бы не было Ноаха, если бы он не послушался Бога, то не было бы Авраама, и Исхака, и Якова и так далее, и тому подобное. То есть и здесь вот эти семь мецвод митцвот Ноха, семь заповедей основные, это начальный этап, через который каждый верующий должен пройти. Это проходил и Моисей, у него было тоже это в начале. 40 лет в пустыне, если кто не знает, он был перед тем, как вывести народ Израиля из пустыни. И Авраам тоже так же начинал с этих семи заповедей Ноха. Так же самое, когда он был в Вавилоне, когда его и отца оттуда выдали по каким-то причинам, есть разные медраши, потому что, ну одно я знаю, что Авраам надоело это все идолопоклонство, которое было в Вавилоне. И он с отцом, с женой и племянником Лотом он оттуда выходит. Он так же самое проходит через все эти запови, всем митцвот Через это все проходят. И Моисей, и Авраам, и мы проходим. Это нормальный процесс. Но когда я слышу, что 15 в 15-й деянии главе, там это написано, дома почитайте всю главу. Не только там какой-то стих, я не помню, какой-нибудь там по счету, чтобы давленины крови, должественное, не делало ближнего того, чтобы не хотели тебе делать. Это перед этим надо почитать. И после этого надо обязательно почитать, о чем там пишет. Павел или что? Не помню. Ну ладно. Ну, а о чем там пишет Библия? Лука. Лука пишет. Лука это Лука. Лука пишет. Деяния, о чем он там пишет? Всю главу 15 почитайте. Можно 14 и 16 захватить. Понимаете? Потому что очень важно. Это как сейчас в скажу. Знаете, где-то в 16 веке разбили э, вот, э, Библию на главы, на Торы разбили, я не знаю, кто говорит Мартин Лютер, кто-то говорит еще другой, это не важно, не об этом речь. Но знаете, вот когда разбили на главы, вот это и на стихи, это уже очень просто, потому что ты сейчас берешь этот стих, вырвал, и до и начинаешь ими своего брата, закидывать им этот стих. А тот берет, он тебе вроде тоже неплохой стих кидает. И мы так друг с другом спорим. Бывает до хрипоты. И все правы, и все вокруг правы, и не поймешь. А вот когда раньше была Тора составлена или Библия, из маленьких свиточков, не было, даже заглавных букв не было. Для чего это делалось? Для того, чтобы я, когда беру этот свиточек Торы, я в него вникаю не в один какой-то стих, а в весь контекст. Это очень круто, и когда нету стихов, тогда меня Бог побуждает прочитать полностью все, о чем же здесь говорится. Вот это очень важно. А вот поразбивали на стихи и все, и вот потом вот это и пошли, и, ну до этого были деноминации, после этого еще больше стало и так далее. Ухватывается какой-то один стих и делают из этого какую-то деноминацию. Но что я хочу сказать всем? Мецвод Ноха это очень хорошо. И я через них когда-то проходил. Когда-то я пришел сюда. И мне сказали, по субботам у нас шаба. Надо приходить, не вопрос. По средам молитва, пожалуйста. Там. Или какие-то день домашка. Я прихожу. Левицкая. Пожалуйста. Ну, то есть, ты идешь с Богом. И ты в послушании делаешь то, что тебе говорят служителя. Это начальный этап. Это очень правильно. И должен каждый через это пройти. Еще раз говорю, это было у всех. И у Моисея, и Авраама все через это проходили. Но мы не должны на этом останавливаться. И вот тут я записал интересный момент. Что это такое? Вот эти основные заповеди, это как, знаете, как я прохожу, вхожу, вот Иоханан 10.16, да? Есть у меня и другие Овечки, то есть это мы с вами, то, что понятно, это 10 колен, это ясно, Который лежит мне привести, и не услышат голос мой, и будет одно стадо и один пастырь, Машеев Ешуа. Шикарный стих для нас особенно. Когда я захожу в БТ, в дом Бога, то вначале что я делаю? Когда я прихожу в дом своему пастырю, я, знаете, я вначале захожу в БТ, в дом Израиля. Я говорю что? Запоминайте, записывайте шалом. Понимаете, я говорю Израилю, шалом Израилю. Я хоть и на племени, но я хочу стать частью твоего народа. И я желаю мир народу Израиля. Я желаю мир детям Якова. А шалом значение загуглите, посмотрите, там увидите, что такое слово шалом. Это не просто мир. Это. Всеобъемлющее, очень глобальное слово, чтобы у тебя был шалом во всех твоих сферах. И в бизнесе, и в семье, и везде, и на работе и так далее и тому подобное. Я захожу, говорю шалом. Потом, что я делаю второй этап. Я снимаю обувь. Когда я захожу в добавь, дом Бога, или когда я захожу к пастору, я снимаю обувь. Когда Моисей подошел, в в такое святое место. Бог ему сказал, сними свои сандали, ибо эта земля святая. Святой Израиль. Я захожу в этот дом, я снимаю обувь, потому что это обувь, которая водила меня, носила по вообще по каким-то безводным местам, где носила меня непонятно где и непонятно с кем я был. То есть меня водил кто, понятно, противник, для того, чтобы меня украсть, чтобы меня убить и уничтожить. Вот это такой обувь я ходил. Это первое. Я говорю шалом и снимаю обувь. Потом я снимаю одежды вот эти, в праведные, в кавычках, в которые я ходил в этом мире и, греш, и грешил, с ненасытимостью. Я снимаю эту одежду, когда я вхожу в БТ. Я с ней захожу за столы и верхнюю одежду сделал тут в своих одеждах и сижу такой герой. Никто тебе не, позв не позволит в нормальном, когда еще говорит, что это за тот парень пришел в своих одеждах. Никто тебе не позволит засесть стол и вкушать вот эту святую пищу, которую Бог дает, глаголы вечной жизни, в своих одеждах. Ты должен сделать эти это шаги, снять одежду. А потом что делаем? Мы делаем на телах еда. Мы на ну, тела отъедаем, это умываем руки. Мы не можем с грязными руками войти и сесть тоже стать, нет. И, и когда я все это делаю, то есть мне мало семь заповедей ног. Я дальше хочу. Я, я не хочу э, бегать как собачка вокруг стола, где сидят и кушают господа. И питаться вот этими крошками. Мне это мало. Ишуа говорит, блаженный нищий духом. Я нищий духом, я не хочу бегать, как собачонка. Я хочу большего. И должен каждый этого хотеть. Горе, если ты не хочешь этого большего. То, что Бог приготовил для тебя и для меня. И для каждого из нас. И когда я омываюсь, то есть воды миквы, да, я омываю все это. То есть, а что такое омысл, а погрузиться в Миква? Я говорю о том, что это знак, показывает то, что я больше туда не возвращусь. И Бог это видит. И тогда он мне что? Дает свою обувь. Где я буду идти уже что? Его путями. И дает одежду мне праведности, где я буду стараться вести праведный образ жизни. И тогда Ишуа меня садит за стол со своими детьми, с этим остатком, с детьми Якова, где вместе с ними я вкушаю эту уже твердую пищу и начинаю возрастать во спасение и строить свой короче. Не Несложно. Понимаете? Вот так должно быть. Обязательно. Мы не должны останавливаться, мы должны возрастать дальше и дальше. И кто-то мне говорит, ну есть эти заповеди да, для, для иноплеменников, эти семь мецвод ноха, и хватит мне. Ну что я могу сказать? Ну что, ну если человеку хватит, ну, шо, ну что, теперь? Не знаю, мне мало. Тогда ты Новый Завет невнимательно читаешь, наверное. Не знаю, что я могу сказать. Там все прописано, и что все прописал, да? И что мы видим дальше? Что мы видим дальше? Вот мы вошли в батель, в этот дом Бога. Да, мы одели обувь, мы одели одежду, сели за столом с Израилем, с его детьми, и мы вкушаем, мы размышляем. Да, они тоже где-то могут не проводить. и мы, но мы вместе сидим, кушаем. Это стол, где кушаем, это такой как жертвенник, понимаете? Где мне уже Бог дает кошерное слово, кошерную пищу, а не то языческое, которое я вроде и был верующий, но там, извините, столько не кошерного, что... то есть не в дело сейчас не в еде, этом. Понимаете? И если ты эти вещи не сделаешь на начальном этапе, вот что я себе тут записал, то ты не войдешь в дом Израиля. И рано или поздно, если ты не войдешь в БТ, рано или поздно, ты себе сделаешь самого, своего придуманного Бога, которого оденешь в своей одеждой из камня, или из глины, или из дерева выточишь, или на холсте его нарисуешь. И начнешь поклоняться и говорить, вот Бог, который спас меня. Господи, какое заблуждение. Как Израиль, вот твой Бог, который вывел нас из Раима, о котором мы говорили о золотом теленке. То же самое. То же самое. И, конечно, нам выгодно вырезать своего Бога. Потому что когда ты вырезаешь или рисуешь своего Бога, ты можешь Ему говорить то, что тебе выгодно, а не то, что написано в Слове Божьем. И ты думаешь, что Он разрешает тебе что-то где-то там то делать, то делать, или еще что-то делать, понимаете? Когда ты искренне, я искренне шел за Богом. Да, я проходил через эту православную церковь. Но я был искренний, и Бог вел меня, и он, когда в один раз я пришел, он говорит, иди дальше это место не твое понимаете? очень очень все просто, ну надо проходить через это ну не останавливаться, не скостенеть в этом в этих семи заповедях новых идти дальше, идти дальше понимаете? может Моисей тоже, вот так Моисей даже хотел да не, ну мне тут уже в пустыне 40 лет, я тут пошел, овец ненормально, не-не-не-не пойдешь дальше, пойдешь дальше делать ту миссию, которую я на тебя сейчас тут буду возлагать. Да, ну конечно. Сейчас мне кто-то сейчас смотрит, и кто-то скажет, ну вот я не вроде не часть Израиля. Да, можно. Смотрите искренне читать Слово Божье искренне идти за Богом. И, если у тебя искреннее сердце, ты сам читаешь без Израиля, да? Ты без него вникаешь, Бог тебе открывает. Но знаете, что я, есть и много таких пастырей, таких церквей, которые, да, вроде без него, но они сами вникают, сами читают. Но это, я думаю, такой путь, где ты больше набьешь себе шиша. Понимаете? Бог, почему Он дал Тору, дал Израиль, дал Мессию Израиля? Для того, чтобы я меньше набивал шишек, чтобы я все-таки прозрел, и мне и слепые тоже могут ходить по улице. Но когда у меня открыты глаза, я лучше ходить, правильно? И смотреть, чтобы не упасть. Это как, знаете, как я разрушал, как в лесу. Можно, конечно, ты заблудился в лесу, ты знаешь, ну, мой дом, ну, где-то на юг. Ну и ты можешь выйти с леса, да, ты можешь сориентироваться по звездам. Ты понимаешь, что, допустим, мох растет на какой, на северной стороне дерева, да, если кто не знает. Да? То как-то по звездам, ну ты долго можешь петлять, ходить, но ну, можешь и выбраться с этого леса. Сколько там ты будешь ходить. Неделю, две, да? что, в голову. 39 дней будешь ходить на 40 день мост выйдешь. А есть компас. В виде торы. Веди Израиль, у меня есть компас, и я знаю, что мой дом на юге. Вот я последний раз, и день, два я вышел, и все. Понимаете? Ну, поэтому я к чему? Я к тому призываю, чтобы мы вставали частью Израиля, чтобы мы не набивали себе эти шишки, чтобы мы, ну, не знаю, неужели не хочется быть с ним вместе и помогать ему в этом. Конечно же. Вместе с Ним. Только надо снять свои одежды. Местами языческие, обувь свою. И услышать, что Бог хочет сделать, когда ты встал частью Израиля вместе с Ним. Понимаете? Ну, внимательным надо быть. Вот здесь о чем говорится. Все понятно. Хорошо. Я рад. Я очень рад. И что мы дальше? Ну и дальше, что мы дальше? Мы видим. Ну, Бог заключает союз с Нохом. Он заключает с ним союз. И тут он говорит, что все, Будут покорны, и даже животные будут бояться, и страх найдет на них, и трепет, даже на животных. Если ты будешь возрастать, а не останавливаться на этих только заповедях, и будешь дальше совершать свое спасение. Но если ты не будешь, то ты скат, будешь скатываться на уровень животного, и тогда животные в тебе будут видеть себе подобного. Понимаете? И начнут кусать тебя, и лаять на тебя. Мы не должны скатываться на этот животный уровень. И здесь, в этом слове, Бог предупреждает Ноха, заключает им союз, завет. Понимаете? Ну тут за кровь, он говорит, все, тут он уже открывает, то есть Тора она была всегда, с самого первого дня. Бог тоже творил землю. И он уже говорит ему о кошерной, не кошерной, кошерной пище, Нох все это уже знает. Потому что Тора была всегда. Я вчера слушал там одних, ну, теологов. говорит, а как, как, как? Не было же никаких заповедей, ничего. Я говорю, как это не было? А когда Бог сказал Каину, грех у порога лежит. Ну, я так в монитор кричу, говорю, как это? Нет. Я не стал там писать, послать. Как не было? О каком грехе Бог говорил Каину? Значит, если был грех, значит, уже были какие-то митцвор, уже были какие-то заповеди. Это же понятно что они были, которые он Нарушил. Уже это все было. Конечно же, было. Оно не могло не быть. И тут Бог что? Тут уже разрешается есть Ж... Ж... кошерных животных. Да, тут Бог уже разрешает, есть мясо понятно, кошерных. А почему разрешают? Потому что даже растительность, которая была до потопа, те плоды, они потеряли свои витамины. То, чем они были наполнены, потому что мясо не нужно было, потому что в этих плодах было все, что необходимо для человека. После потопа что-то изменилось. Уже яблочко было, может, не такое шикарное. И виноград не такой был, который был до того, да? И, и финики, и так далее, и бананы. Уже были не такие. Поэтому, поэтому, что мы здесь видим? Хватит, больше не будут. Тут еще много всего, там родословие идет. Это может на следующий, даст с если Если Бог живый и с Богом, Бог позволит рассказать, что будет дальше. Хорошо, Господь, спасибо Тебе, спасибо. помоги нам, Отец Небесный не останавливаться на этих семи заповедях. Помоги нам быть действительно, как сказал твой Ишуа, быть блаженным нищим духом, чтобы нам было этого мало. Помоги нам по-настоящему сесть за один стол с твоими детьми Якова, чтобы вместе с ними вкушать эту пищу, которую ты даешь, которую ты ласково, которую ты с нежностью даешь своим детям, Господи. И я верю, что ты хочешь, чтобы за этим столом сидели не только твои дети, но также сидели и дети, которые придет из других народов. И вместе с тобой вкушали ту пищу, которую ты даешь каждому из нас. Мы благодарим тебя за это. Спасибо тебе во имя Ишо Машеха. Аминь.